Как создавать звуковые эффекты с FreePic? Для этого идем в AI Suite, затем в Create и открываем AI Voice Generate. Внутри переходим в раздел «Звуковые эффекты». Здесь можно использовать Audio, инструмент для преобразования видео в звук. Он выделяет звуки из видео и дает описание. Есть готовые звуковые эффекты хорошего качества. Они неплохие, качество довольно высокое. Почти как в кино, и они доступны сразу. Можно создавать похожие эффекты, и они упорядочены. Портфолио, жанр. Есть опция создания эффектов с помощью инструмента. Разрешено использовать 3 эффекта в день. И вот, например, я объяснил, когда человек падает в воду, он создает всплеск. Этот всплеск заставляет тысячи капель разлетаться во все стороны. Так что, когда кто-то падает в воду, образуются волны и прочие эффекты. И посмотрите, как программа создает звук. Это просто невероятно. Некоторые слишком громкие, даже можно сказать чересчур. Но в целом это работает очень хорошо. Вот так можно создавать звуки с помощью FreePic.